Добрый день, дорогие читатели! Сегодня мы рассмотрим на видео, как подключить датчик влажности почвы. Датчик влажности почвы, как вы видели из книги, выглядит таким образом. Итак, у него есть два контакта. Подключается он так же, как фоторезистор. Следовательно, нам нужен резистор. Можно на 470 Ом, можно на килоом. Чем крупнее, тем интереснее данные, более точные. Тем интереснее более точные данные. Итак, сейчас мы подключим наш датчик влажности почвы. Для этого один конец мы подключаем параллельно ножке резистора, а второй конец на свободный пин. Далее нам необходимо этот конец свободной ножки датчика влажности почвы подключить, например, ГНД. Ground, да, минус. И, соответственно, вот эту часть ножки подключить к плюсу, 5 вольт. В результате у нас замкнется цепь и будет идти ток. Чтобы получить данные с датчика влажности, нам необходимо на пересечении двух ножек резистора и датчика влажности почвы поставить третий провод и отправить его на порт А0, например. Все. Все, мы с вами собрали и подключили данную схему. Осталось только загрузить программу согласно коду в книге, и проект заработает. Спасибо за внимание.